мне какая разница, что там в США? Вообще-то Россия — это моя родина. Люди умирают из-за действий Путина. Например, недавно в Курске началась охрана. На Украине вообще все нацисты. Русский язык ущемляется там. В Одессе сожгли дом профсоюзов. А все потому, что Евромайдан. Охрана, конечно, переборщила. Все супер. Я как раз сейчас пойду в другое шоу играть украинца, которого избил Азов за то, что он говорил по-русски. Ого, такое правда бывает? А я откуда знаю?